А можно ли лететь с таким окном в самолете? Давайте разбираться. На самом деле окно самолета трехслойное. Внешний слой самый прочный. Он удерживает огромное давление в кабине. А средний слой нужен лишь для подстраховки. Это аварийный барьер на случай сбоя. И, наконец, внутренний слой, на который мы опираемся, это вовсе тонкая пластиковая защита от царапин. Он не держит давления, а просто спасает дорогое стекло за собой от небрежных пассажиров. Так что даже с таким сломанным окном все еще безопасно летать. А ты бы согласился или купил бы другой билет? Пиши в комментариях.